Всем привет, с вами снова Кэтрин, и сегодня я на выживании в Майнкрафт, в моей деревне номер 7, деревне житель номер 7, и сегодня у нас в эфире, забор, второй ряд забора я уже поставила. Сегодня мы наведаемся в соседнюю нашу деревню. Потом сегодня мы попробуем купить у кого-нибудь лед для катка. Сегодня мы еще нарядим елочку для нашей деревни жителей номер 7 на выживании. Так, и еще что-нибудь придумаем. Итак, и прежде чем мы начнем, я прошу вас подписаться и поставить лайк на это видео. И нажимать на колокольчик, чтобы не пропускать мои новые видео. Если вам нравится мой канал, если вам нравятся мои ролики. Поехали! Итак, я переключилась от первого лица. И теперь... Так, что там со звуком? Так вот примерно. Да, и сегодня еще мы диоритом, я как раз взяла еще диорит, сделаем углы, чтобы все было ровненько в этом шестиэтажном здании. Так будет, я думаю, красивее. Сейчас первым делом мы наведаемся в гости в нашу соседнюю деревню за болотом. Сейчас такую лодочку возьму. Так, смотрите, бродячий торговец. Погоди-ка, он тут? Я как-то встретила двух ланей, таких вот запряженных, ну, точнее, с коврами на горбах, но торговца с ними не было, даже веревок не было. Я встречала дамбу на воде, там такая дамба из призмарима, из призмарин такая огромная, я плавала. Обожаю плавать в Майнкрафт, тоже нажимайте сразу прям 2 раза на кнопку вперед, и можно плавать в любую сторону. Давайте посмотрим, что он продает. Вдруг он сейчас продает лед. Ну, момент истины. Ну да. Ну ладно, дождемся мы льда. Может быть, у кого-нибудь из наших жителей купим, может быть, кто-нибудь продаст. Ну нет, ну почему он не дропался? Я все орудия за кадром испытала. Ну, надо вам как-нибудь показать это в кадре, что ничего не получалось. Никакое орудие труда не брало его. Ничто его не дропало. Так, надо сейчас положить на место алмазы. Ой, изумрудики. Так, сейчас встретимся. Итак, так, здесь у нас там рельсы. Это я находила. Все вот это в шахте находилось, эти рельсы, которые я только где-то видела. Сейчас брала и призмарин у меня. Призмаринные кирпичи. Обожаю все бирюзовые, фиолетовые. Ну, там цвета, оттенки. Точнее, цвета сине-зеленым тоже нравится. Так, здесь у меня оружие, там уточки. Так, лодочка у нас в деревянном отсеке. Так, березовые лодочки. Куда-то я посадила березовую лодочку. Она там на берегу стоит. Так, уголь с глиной я хотела продать жителям, но ладно, продадим. Доберемся до этого. Так, ладно, пусть все пока здесь стоит. Нам пока нужна только лодочка, и пойдем к берегу. Моя кремлевская стена, враг не пройдет. 2 ряда этой стены, ну, правда, маловато. Тростник, который я уже не собирала уже, наверное, 2 реальных дня. А вон там лодочка. Так, тыквы с арбузом тоже где-то 2 реальных дня не собирала. Так, ну хорошо. Так, а болото? Нам нужно болото. Так, сейчас доберемся до болота. Так, лодочка, плыви. На-на-на-на-на. И по пути еще камыши собираю. Сейчас нам нужно только прямо сейчас мы... Так, это болото закончится. Мы здесь сойдем, пойдем дальше прямо. Так, встретимся у деревни. Чуть пораньше. Привет, лошадка. Так, полетели дальше.
У-ля-ля, привет, деревня, вот и мы рядом. Я бы, конечно, могла поторговаться углем с этими жителями, если они тут вообще есть, но они тут были. А вот, так, житель, привет, овечка черненькая, привет. Но у меня в моей деревне есть один чувачок, который, в общем, у бочки стоит. Он покупает, покупает, точнее, за один изумруд он покупает, конечно, берет 10 угля, что для меня выгоднее, чем 15, как обычно. Но у меня есть тоже, угольщики, которые берут за 15 за один изумруд, но выгоднее, конечно, за 10. Поэтому я всегда ему продаю уголь. Ну а насчет этой глины, тут этой дамы в черном сарафане, тут вряд ли, наверное, есть. Ой, голем, тут есть голем, привет, голем. А вон там лама вдали, наряженная. Ну а сейчас пора. Нам будет диоритом. В общем, сделайте нашу там 6-этажку, спальный, так сказать, райончик красивее. Ну, это мы сделаем, точнее, ну, я это все когда обделаю, мы включимся. Ну, увидимся. Я побежала назад. Пам-пам-пам-пам-пам. Ой. Кстати говоря, хотите, я вам продемонстрирую, как я плаваю? Я обожаю плавать просто. Просто быстро нажимаете 2 кнопки вперед, и вы будете плавать. Плыть. Ну, уже вы знаете. О, меня вода сейчас убьет. Так, сейчас. Какая красивая деревня с болота. А вот, кстати говоря, тот житель, который берет по 10 угля. Я уже его прокачала немножко, да. То уже можно потом еще 4 уровень эксперт. Такс, погодите-ка. Так, сейчас мы купим слотик. Так, теперь, наверное, до завтра он... Так, ладненько. Ну, вот так уже намного лучше. Правда, вон эту красную полосочку из кирпича Нижнего мира, камень Нижнего мира, диорит закончился, но потом еще как-то подправим. Так, сейчас с этой стороны вам покажу, с этого угла. И потом будем наряжать елочку. Так, как-то так. Так, кто бы не пройти бы. Так, сюда. О. Красавица здание. А для елочки я уже тут место подготовила на том же самом месте, что и на творческом. Так, елочка у нас есть здесь, точнее, ну, сосна около колодца. Мы ее сейчас дропнем и пересадим туда, на то место. И потом будем наряжать, когда она вырастет. Я хотела это дело сделать, ну, чтобы листва еще дропала, чтобы сразу поставить там бревно, листву. Нет, листва не дропается. Но саженцы елочки сосны у меня уже есть, сейчас будем ставить. Нашу елочку посадили. Теперь нужно подождать, как она вырастет. Доберем оставшееся бревно. Хотя ее можно было бы тут нарядить около колодца, но как-то место тесное. Ну, колодец как-то. Елочка должна быть где-то в центре, чтобы было свободно, просторно. Можно было побегать вокруг нее, там поиграть. А у нас тут еще саженец выпал. О, и еще один. Тут снова сажаем один. Ну, второй можно где-то хоть здесь. Посмотрим, не выросла ли наша елочка. Так, какую сторону, какую страницу. Так, сейчас найдем. Нет, пока нет, но пока она растет, мы сейчас надо чем-то себя нам занять.
Мы сейчас посмотрим. У нас есть красители. У нас, по-моему, есть белая шерсть. Так, я не туда иду. Мой дом где-то вон в другой стране. Так, сейчас дойдем до нашего дома. Да, 42 белых шерсти. А еще у нас есть земля, по которой мы можем подняться, чтобы украсть нашу елочку. А еще у нас есть куча редстоуна, из которого можно сделать, кстати говоря, огоньки. Во сколько? Почти 2 стака. Так, а что если так мы возьмем сейчас, вот прям, допустим, 7 этих, и есть у нас палочки. Так, можно сделать огоньки? Да, можно. Почему-то эти огоньки из редстоун, допустим, факела, они, крафтятся по 4, а вот эти вот по одному. Наверное, такие же дорогие, хотя редстоун у меня полно просто. И да, вот сколько у нас краски, тоже куча красок. Я столько цветов рвала. Так, нам нужно очень много. Допустим, мы все берем, вообще все берем, почти все. Ну, хотя кроме белого, да, хотя и белый тоже берем. Так, сейчас все возьму. Как вы считаете, можно пока, наверное, по 3 этих сделать? По три игрушки. Да, зачем мне был нужен белый краситель, когда у меня есть белая шерсть? Так, что мы взяли, что мы не взяли? Так, красные огоньки. Пока я там красила белую шерсть, елочка никак еще не выросла. А что если костная этой? Ну что, не мешайся. Вау! Она выросла. Круто. Прикольная елочка. Так. Окей. Ну, в принципе, ничего себе, такая нормальная елочка. По-моему, даже лучше, чем мы на творческом создавали. Так, сейчас украсим. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Остался только каток. Елочку нарядили и кое-что огоньками. Огоньков я добавила из редстоуна. Но если я лед где-то не найду, то я голубеньким стеклом все это дело под елочкой замощу. Ребят, если вам понравился этот ролик, подпишитесь, пожалуйста, на мой канал, ставьте лайки и нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать мои новые видео. И пишите любые комментарии. Удачи вам, новогоднего настроения. Пусть все хорошо у вас будет всегда. И пока-пока-пока. Увидимся.